Простая суть святого слова нередко укрепляет дух. И звуки голоса родного настроят сердце, разум, слух. Вновь воскресает сила жажды искать, трудиться, верить, жить и просто искренне любить. И так бывает не однажды. Простая суть святых страниц. В ней дух мгновенно оживает, она так просто без границ. Прощает, учит, укрепляет, и снова сердце увлекает своей могучей силой прочь туда, где мирно дремлет ночь, где звезд мерцание утешает усталый дух. Спокойно спит богатый стан, не отдыхает, один всего лишь. Он стоит, о чем-то грустно размышляет, как будто силится понять, как будто тайный боль вникая и этим самым заставляя свой дух мучительно страдать. Кто он? Гадать не надо много. Он близкий друг святого Бога, и сильно хочется спросить: скажи, о чем тебе грустить? Уже гремит среди народов молва о имени твоем. Враги твои тебе в угоду шлют дань покорности. Твой дом для обездоленных опорой уж был не раз, что знают все. Скажи, зачем? Зачем тебе терзать свой дух такую пору? Из всех великих обещаний, что Бог тебе в свой час давал, ты получил сверх ожиданий, о чем уже и не мечтал. Ведь жизнь твоя в деснице Бога, какая тайная тревога волнует твой великий дух, когда буквально все вокруг под власти ночи отдыхает, когда все в стане мирно спят, но ничего не замечает твой грустный и спокойный взгляд. Есть в тайной глубине души то сокровенное, что знает один лишь только Бог и мы, когда под властью тишины о чем-то молча дух стенает. Есть в глубине души у нас живое тайное томление, что всколыхнет внутри подчас лишь Богу слышное моление. Есть то, что выразить словами настолько тяжело подчас, и был бы только рядом с нами тот, кто создал весь мир и нас. Тот, кто собою наполняет простор измученной земли, о ком нередко дух стенает, сокрытый в глубине души. О чем грустил ты одиноко, уйдя от близких и родных? Уже олеет край востока и гаснет блеск светил ночных. Твой стан пока что не проснулся, и в нем еще никто не знал, что ты ушел и вновь вернулся, что этой ночью ты не спал, что между небом и тобою был очень краткий диалог, и знать о том никто не мог, что говорил с твоей душою твой сильный и великий Бог. Никто не знал, что день начнется, ты с сыном в путь пойдешь с утра, что встретить лишь тебе придется тревожный взгляд жены. Куда? О чем же думал ты в печали? О чем внутри себя грустил? И что внутри себя хранил, смотря в лазуревые дали? Внутри божественных сынов есть очень тонкое умение услышать слово между слов, и слово этого значения постигнуть всей своей душой, всем своим внутренним сознанием. И так бывает, что порой то слово между слов с собой приносит нам огонь страданий. Не то, что в жертву принести, как сына в жертву принести, была мука, не это, нет. Тому порукой тверда уверенность внутри. В надежде, верах сверх надежды ты знал, что Бог произведет от сына этого народ, и это будет неизбежно, не это, нет. Не то являлось корнем мук и размышлений заботой внутри себя внезапно вдруг. Ты между слов услышал что-то, как будто бы из уст Творца звучала боль любви Отца. Отец, Отец, твоей судьбою ты нас волнуешь до сих пор. Что думал ты, когда с тобою
лаская твой печальный взор, шел сын родной, твой долгожданный, тебе так необычно данный. Кого так часто прижимал к своей груди, кто наполнял твой дух каким-то сладким чувством. И там, внутри, где было пусто, теплом и светом согревал, отец, отец, на этом свете когда-нибудь поймут ли дети причину скорости седины, морщин, печать и стон души. Да хватит, время размышлений завершено. Огонь зажжен, и час для жертвоприношения уже настал. Веревку он берет и словно как ягненка от Бога данного ребенка связал. Отец, отец, постой, ведь это сын, твой сын родной. Остался лишь удар, но громко раззвучится голос. Авраам! Блестящий нож летит к ногам, рука дрожит перед глазами вселенной тайна. Видит он великий город, видит холм, толпу народа, крик проклятия, свист, хохот, пена на устах, ад на земле и три распятия в расширенных от зла глазах. В предсмертных муках над землею три жертвы, близок их конец, и с горькой болью и мольбою летящий в небо крик «Отец!». О чем ты вздрогнул, муж великий? Знаком тебе ли этот лик? Что ты услышал в этом крике? Как побледнел ты в этот миг? Какую силу тайной муки ты приобрел в своей душе? В родном, родном до боли звуки любимом Богу и тебе. И власть святого откровения тебе открыла в этот час. Ты понял, понял во мгновение, на что берет года для нас. Ты понял, это не заслуга. Ты понял боль и муку друга. Здесь ясно все, не надо слов. Здесь боль любви двоих отцов. И снова звезд наряд мерцает, и снова в стане мирно спят, и в нем, конечно же, не знают, о чем грустит твой мудрый взгляд. Как будто бы, скрывая жажду, сейчас лишь Бог и ты один. Спокойно спит любимый сын, подаренный Всевышним дважды. А жизнь обычным чередом зовет нас всех дорогу снова. И благо нам идти с Творцом, что подтверждает нам о том простая суть святого слова. Аминь, слава Богу.